Tam ti kam ni vika sapal На этом, на этом районе, то есть это наш район, это наши припечания, это наши киевляне которые на сегодняшний момент э, значит, хотят задать вопрос вот э, э, начальнику благоустрия города м, Киев то есть это первое лицо которое на сегодняшний момент должно реагировать на вот эти вот мероприятия которые здесь происходят и со своей стороны мы берем инициативу задать вопрос этому человеку возможно ли да вот скажите Таня скажите утро проходишь там все алкоголики все наркоманы все собираются с детками проходишь, там запах в невозможно. то они все туда И мы уже писали, пишем, уже 5 лет 5 лет? Нет, вот это нас никто не реагирует. И подписи и подписи подписывали и сдавали вот такими пачками листы и подписи. И за пару дней никто не понимает. Смотрите, на сегодняшний момент это вот самое главное да, да, ликвидаторство. Но поверьте, да скучаться, это надо вот так идти и стучаться в эти двери. Нет, я понимаю, что это большие деньги, но по крайней мере это можно где-то играть. Потому что каждый вот и творят такое, что это ужасно. И дети на это все смотрят. И массы, какие массы там Пожалуйста, если мы это возможно, делайте что угодно. Знаете как? Сейчас эти кандидаты рассказывают нашим жителям очень много о том, что же вас интересует, дорогие мои избиратели. И не надо спрашивать вас. Что вас интересует? Я знаю, что вас интересует конкретно То, что я могу сделать да? Давайте начнем с конкретных действий Вот надо там этот асфальт положить Перед 22-м Мы это сделаем Надо начинать с этих двух разливать. Пусть это будет первый конкретный шаг Потому что надо вот сделать этот какое-то. Пусть люди видят да. вот. Я здесь на вырос Я, спросил, я вот в 11-м номере как бы, Майковского 11 86-го года И вот. Соответственно, как бы у меня тоже четверо детей, я знаю эти позиции, что э, Синева оккупировала вот этот петрог э, и на сегодняшний момент пусть народ не обижает. Вот. И насчет милиции, еще какой вопрос? Э, все, э, все эти схемы работали до нашей революции. Но на сегодняшний момент, поверьте мне, очень многое меняется в нашей стране. И Поэтому олигархи все равно хотят как-то застолбиться на этих всех мероприятиях, на всех этих вот елках Влады, Киев, Раду, Верховную Раду, еще какие-то моменты. Да? Но мы сами уже должны понять, что нет этого хряка, который поставил систему, и вся система работала на него. Теперь эта система должна работать на нас. Вот. И ничего сложного. Вот перед вами чиновник высшего разряда ранга, который тоже, в принципе, если мы, народ, его будем контролировать, то он будет это выполнять. Вот есть этот универсам. Этот универсам эко, да, или да, это есть бизнес у людей. Они, к сожалению, у нас думают только как о кошельках, которые приносят деньги. Это неправильно. Ребята, если мы даем вам заработать, то на сегодняшний момент вы должны сделать и для нас вот эти подъездные пути, этот благоустрем. И ничего здесь сложного нет. <свеч> <свеч> У рынка нашего, кстати, заканчивается аренда и уже закончилась. Они будут эту аренду продлевать, и мы будем голосовать в Киевраде за это подотправление. При условии, друзья, что если вы зарабатываете деньги, то сделайте нам асфальт, сделайте нам э, еще какой-то вот этот вот момент, чтобы эти предприниматели, которые на сегодняшний момент будут снесены, вот если у вас внутри площади, да, торговые, вот значит этим бизнесменам давайте свою площадь, только на таких условиях. Потому что это наш район. И мы не будем пускать сюда тех, кто, допустим, здесь не живет. Потому что ему все равно.